Первым делом, думаю, нужно сделать чай. Самый дубовый тесак, который я знаю, это тесак фирмы Саро. Хотя все гнилое. Здесь было костровище. Сильнее удар и буду ломаться. Конечно, им тяжело работать. Я вот смотрел другие каналы, там были сделаны замечательные тесаки. Они то ли из пилы, то ли из чего-то такого же похожего. Врубается глубоко, а это даже крошится. Да я им больше копаю землю, чем рублю. Сегодня хочу костерчик сделать небольшой.
Согреться надо немножко, а потом костер. Место какое-то выбрал для костра неудачное, открытое. Снизу, сверху тропа, я на виду. Ну, дрова вроде есть. А костер он здорово подпитывает, дает энергию и сил. Нельзя сказать, что выживаю. Вот иду по лесу, увидел смолу, я ее взял. Я никогда не копаю деревья, никогда их не порчу. И вот эту вот я кору брал на высоковольтной. Там березу положили, я вот ее нарубил, до сих пор ее пользуюсь. Вот не знаю, кто как разжигать костер. Все это делают по-разному. Я же вот эти все ветки, ну, как бы стараюсь брать, чтобы костер был поплотнее. Тихонечко накладываю, чтобы оно загорелось. Не сразу получается, иногда не получается. Вроде как больше учусь сам у себя. Было, когда мы разжигали костры в дождь и под навесом, попадали в разные условия. Но не хочется оставаться мокрым в лесу, особенно в дождь. Вот уже потом я купил себе плащ Новатур. И он у меня очень долго. Не всегда получается разжечь с первой спички. У меня было такое, что иногда и коробка не хватало. А зажигалки я не использую, особенно зимой. Если упадет снег, то все. Вот один раз такое было, и я больше не могу так. Вот хочется попробовать другими способами. Но я почему-то использую всегда спички. Ну, думаю, разгорится. Добавлю немножко древесной смолы. Она хорошо горит. Сегодня яму не копал. Она была тут близко к дереву и не захотел жечь костер.
думаю, что скоро пойду за чагой. Лучше всего, конечно, елка горит. Сосна немножко, она горит хорошо, но сухая. И чем ниже корням, тем дерево горит лучше, как вот мне объясняли. Корни так вообще хорошо горят. Ну все. Как всегда, много дыма, а все потому что выпал снег. Дрова не совсем сухие, но все равно все загорит. Так что получается, не так-то просто разжечь костер, как думается. Хоть руки подогреть, это уже хорошо. Переставлю видеокамеру. Кладу сейчас как колодцем. По-всякому. Сейчас у меня получилось внутри как будто труба. Вот все, что лежит, это было под снегом. Вот даже вот ломаю, чувствую, что они сырые. Но все равно сгорят. Вот эти вот. А вот сейчас другое покажу. Вот елка. А если вот отсюда взять, вот они как-то лучше горят. Они более сухие. Хотя тоже в свое время были в снегу. Вон какие снегопады прошли. А сейчас вот теперь все растаяло. Вот сейчас много наложил. Внутри жар. А наклады всегда так плотно. И они загорят. То есть я никогда не кладу дрова в разброс. Всяко было. Иногда перекладывал костер. Еще раз. Ну как-то вроде бы появился свой стиль. По-своему. Хотя я много в интернете высматривал, как надо
складывать дрова, но не так это охота делать, как другие делают. Тепло. Хочется поддержать человека, моего подписчика. Канал называется у него Марийские леса. Я хочу сказать, чтобы он не унывал. Не бывает такого, чтобы все было гладко. Бывает трудно. Очень трудно, даже тяжело, но главное убрать все сомнения и уныние, и плохие мысли. Вот тоже не получается, как говорится, что я хочу. Все как-то потихоньку, помаленьку, вперед. Но главное, что есть увлечение, и оно двигает. Если не было бы у меня увлечений, может быть, и пришло бы уныние. Если прочитать хорошую книгу, это уже хорошо. Оно убирает сомнения. И чем больше человек развивает себя, больше знает, тем его жизнь интереснее. Ох. Зачем я накидал сверху этот мох? Тесак я обязательно заберу у него рано или позже. Обязательно выкуплю. Мне он нужен. Это тот самый тесак, который я нарисовал у себя дома и выложил видео. Думаю, что он будет замечательный. Когда он придет ко мне, я обязательно покажу его, протестирую, сравню с вот этим говнецом. Любой кукри, который продается в магазине, он стоит очень дорого. Да и не будешь им дрова рубить. Иногда я даже не понимаю, зачем они нужны. Если цена его около 15-20 тысяч, зачем он нужен? Чтобы сейф закрыть. Меня просто иногда поражают цены. Ну вот, что-то получилось. Костерчик получился на славу. Очень хороший. Зимой он также горит ярко. Дрова гнилые, но все равно будет гореть. Все, что приготовил,
Все сбросил в костер. Вот запретить жечь костры, пребывать в лесу, это значит отнять у меня свободу. Вот тогда я точно буду унывать. Наверное, все мужчины любят оружие. Я знаю очень много охотников. Отсюда и берется сила. Отсюда берется мужество, уверенность. Но слово свобода, она тоже понимается правильно. Это не говорит о том, что человеку все можно. Вот нигде не придут хорошие мысли, правильные мысли, только в лесу, только у костра, только в тропинке. Дома нет, дома другое. Костер у меня упал, я его переложил, немножко добавил еще дров, он опять разгорелся. Не знаю, как сказать правильно, надо как-то чувствовать это все. Как дрова ложить. Еще одна хорошая мысль. Хочу пожелать хорошего настроения. Бодрого настроения, такого уверенного настроения, вот этих смелых идей. Я всегда говорю, в будущем будет лучше. Щепочница в разобранном виде. Может быть, кто-то решит ее сделать сам.
Может попроще. Но она вот так вот выглядит. Когда соберешь, получается комочек. Вот так вот она собирается потихоньку. Надо. Если я буду собирать на видеокамеру, это долго. Не сразу получается. Можно ее собрать и не разбирать. Собранную таскать в рюкзаке. Смотря куда идешь. Есть у меня еще дом побольше, такая печка. Мечтал, купил. Когда купил, она лежит. Ну, такая вот она. Немножечко там не состыковал, но я ее сейчас буду разбирать. Она мне не нужна сейчас. Очень интересная модель. Маленькая такая, удобная. Я собрал ее правильно. Не хотят зажигаться спички. Можно тоже что-то сделать. Может быть, чай подогреть. Мне это интересно. Не знаю, как другим. Я пробовал сам делать щепочницы. Вроде получалось. Но почему-то фабричная мне нравится больше. А сухое горючее я всегда беру в контейнере. Очень хорошая такая баночка. Практичная. Хочу контейнер найти для спичек. Они тоже есть. Мне нравится нож спиналом нас. Тоже хорошо. Летом так совсем костер не нужен бывает. А в палатку зайдешь и душно. Стараешься проветривать. Я свечи жег. Несколько фонариков вокруг палатки. Вот костер догорает. Вот ветку сожгу, которая лежит дальше. И все, больше не буду. А жар еще долго будет от него. Ну, банку консервную подогреть. Еще что-то. Самый раз. Вот такая компактная моя горелочка.
Конечно, баллон здоровый, но он бывает наполовину меньше. Недалеко куда пойти, в лес, в самый раз. А дальше он не нужен. Там все по-другому. Там надо, чтобы вес был меньше. Каждый килограмм будет давить на плечи. Придется мне еще костер жечь. У меня блинчики есть, консерва. И чай надо допивать. Сейчас зима будет, но вот начинаю понимать, что нужна, правда, деревянная посуда, деревянная ложка, пластмассовая кружка, потому что все железное будет холодное, в руки не возьмешь. Вот вспоминаю человека опять, моего подписчика, он все делает сам. И кружки, и ложки, и ножи. Все сам. У меня вон есть одна деревянная ложка с собой. Я покажу ее. Хоть какое-то увлечение. Это очень хорошо. А ведь действительно, любое влечение может в какой-то момент поддержать. На нем можно заработать. Приятно, когда вот я сейчас приду домой, смонтирую кино, настрою вновь YouTube. Придется опять все перезагружать, делать заново. И выложу видео. И человек обязательно посмотрит. Пускай как-то поднимется настроение. Это уже хорошо.
сейчас много людей на YouTube, которые практикуют цигун. Рассказывают про него, много-много рассказывают. А вот самое интересное, вот вдох-выдох, напряжение, полностью сжатое тело, развернулся, полностью сжатое тело, удар, сжатие всего тела. Надо как-то вот научиться вот так вот. Да, это ушу, но оно раскрепощает, оно делает человека сильным, как сказано мною. Силы решают, не сильной волей. Это закон. Мой штатив. Это не последний штатив и не первый. Я же всю жизнь фотографировал, потом увлекся кино. Не всегда все хорошо получалось, но даже ходил по свадьбам, на день рождения. В какой-то момент подзарабатывал. Сейчас я перестал ходить на съемки к людям, потому что у всех все свое. И телефоны сейчас снимают так же хорошо, как видеокамера. Если бы это было раньше у меня, такой телефон, как сейчас, было бы чудо. Моя деревянная ложка. Зимой или в холодную пору есть железной ложкой и держаться за нее как-то не хочется. Летом ладно. Да и консерва любая становится холодная. Придется подогревать. Зато какое тепло от этого костра. Все-таки думаю, надо будет картошки взять и запечь. Особенно когда в ямке она лучше
нежели он на поверхности, когда, ну, как получится. Вот такая у меня сегодня ложка. Первый раз я ее использовал. Долго она лежала, много лет. Наверное, бы и лежал дальше, если бы в интернете не увидел человека, который делает такую посуду. Ну, конечно, все по-разному получается, но не хуже. Не знаю, пропитана она чем-то, нет. Даже не знаю. Может быть, нужно чем-то пропитать. Потом спрошу. Немножко и пойду. Мой штатив. Я хочу еще поменьше размером. Пришел сюда на чье-то место. Столько головешек. Я вот стараюсь после себя такое не оставлять. Если я жгу костры, то знаю, что у меня все сгорит. Это просто называется безобразие. Вот где я буду костер сжечь потом. Только придется прийти с ножовочкой, чтобы не топориком тюкать, а именно напиливать. Ну, может быть, потом испытаю свой новый тесак. Вот, еще одна мысль. А зима длинная, морозы пойдут. У костра посидеть будет самое то.